4 колхозных решения, от которых квартира выглядит дешево. Выкини их прямо сейчас. Точечные светильники по потолку? Нет, это не дизайн, это аэропорт. Ставь трековую систему или парящие линии. Свет сразу станет атмосферным. Фартук под плиточку. Устаревшее решение. Сейчас в тренде сплошной камень. Смотрится дорого и чисто. Цветные шторы и покрывала. Хаос, а не уют. Оставь один акцент, остальное – спокойные тона. Фактура ткани пусть работает на стиль. Двери с фрезеровкой и стеклышком? Нет. Такие классические двери из новостроек моментально старят интерьер. Лаконичные двери в цвет стен или скрытого монтажа. Подписывайся, покажу, как сделать стильный ремонт при минимальном бюджете.